Так, ну что, друзья, мы сегодня ехали в Эстонию на встречу с нашими коллегами. И, как вы видите, меня по дороге остановила полиция. Сказала, что у меня запрет посещать Эстонию. Сейчас едем в иммиграционку, в полицию будем разбираться. Добрый вечер, Гутанабен, дорогие друзья, рад приветствовать вас на нашем новостном канале Фрештак Теслих. Сегодня у нас 13 октября 2025 года, 19 часов 12 минут. Знаете, я готовился к одной теме, но когда уже начинают поступать определенные такие вопросы по определенному такому серьезному темату, а темат о закрытии европейских границ для Украины, будем говорить в данный момент, и о чем идет речь. Люди начинают с Киева обращаться о том, что как бы уже начинает просачиваться у них там информация, что их элита, киевская элита, либо же люди, которые приближенные к элите, говорят о том, что будет закрываться без виз для Украины, это стопроцентово. Ну и как бы там заворушились детки, сыночки, в общем, оно же информация очень быстро распространяется через там, бизнес средней руки, через адвокатов так далее, и так далее. В общем, Киев уже на таком движе, на, на таких ушках, на макушках, что будет закрываться без виз. Но ну, по существу то, что мы говорили, дорогие друзья. И мне люди писали, что, что вам известно на данный момент. Я, честно говоря, я ждал официальной публикации из Брюсселя. Но ну, когда уже люди начали обращаться, интересоваться, то уже пришлось как бы подняться, подняться с одного места и начинать изучать данный вопрос. Итак. Действительно, лед тронулся, господа присяжные заседатели, и недаром там в Киеве заворушились. Но ну, я думаю, что им более известно о том, что происходит. Я думаю, что они даже стремятся чтобы закрыли этот бизнес для граждан с Украины. Итак, 7 жовтня 2025 года Европейский парламент ухвалил масштабную реформу, яка изменяет Правила безвизовых поездок громадян третьих краин у Шенгенскую зону. То есть 7 жовтня 2025 года действительно ухвалены уже этот проект о приостановке виза для всех третьих стран. Есть конкретно статьечка. обратите внимание, я ее для вас опубликовал в Фейсбуке, более подробно, информативно. И эта статья имеет ссылочку на оригинальное данное постановление. То есть она уже ухвалена. Что же все-таки означает? Это уже означает, что уже все, безвиз закрытый? Нет. Это только механизм для приостановки без виза. Мы ждали, что уже выйдет постановление, вот конкретно для всех третьих стран закрыть без виз. Но на самом деле это опубликованный механизм для остановки без виза для всех третьих стран. За него проголосовало 518 человек. 96 против, 24 человека удержались. И сейчас оно пошло в Брюссель и должно пойти на публикацию. На публикацию еще оно не пошло, то есть когда оно опубликуется, через 20 дней входит в действие. То есть если, например, сегодня 13 было бы оно уже опубликовано, то через 20 дней оно было бы уже в действии. Но еще публикации нет, то есть отсчета такого нет. И хочу еще раз подчеркнуть, что это не остановка без виза, то есть уже приняли остановку без виза для всех третьих стран, нет. Это просто механизм, который будет останавливать безвиз для всех третьих стран. Есть конкретно перечень всех вот этих третьих стран. И Украина там <связь> идет, дорогие друзья, на первом месте. Украина, Молдова, Грузия, Албания, Сербия, Босния, Герцеговина и, и так далее. Но уже конкретно установили Ухвалу кому запретить без виз? Это Ватенау. Для что это за Ватенау? За такая страна интересная. В общем, Ватенау все уже безвиз для них как бы тоже будет через 20 дней полностью закрытый. Но для таких стран, как Украина и других, не рассматривается на данный момент. Это не остановка без виза. Это только механизм по остановке без виза. А дальше вы, как знаете, оно будет так происходить. Засыпаете в одной стране, то есть с безвизом, а просыпаетесь в другой стране. Без виза у вас нету. И перечисления, которые страны могут получить при остановке данного безвиза, это те страны, которые нарушают права человека. Ну, сами понимаете, Украина там в первых рядах стоит, потому что конкретно Венгрия поднимает эти вопросы на Европарламенте. Убили гражданина Венгрии в Украине, забрали его там в ТЦК, хотели его насильственно мобилизовать, забили его до смерти, выбросили и, в общем, сказали, что что-то мы, мы, мы тут вообще ни при чем, мы тут не виноваты, дорогие друзья. И вот Венгрия конкретно об этом подает. Дальше это, кстати, был не единичный случай, плюс еще там скандалы со шпионажем, в общем, там между украинским СБУ и венгерским. В общем, очень тя натянутые отношения между Венгрией и Украиной в этом плане. И поэтому Венгрия, по поднимает эти вопросы. Без виз, дорогие друзья, стоит там на волоске украинский в этом плане. Дальше анализировать Польша. Польские националисты, которые пришли к власти, сами вы понимают, они хотят конкретно закрыть эти все границы. И последнее заявление вот Навродского, который тоже об этом говорил, что он там не позволит, он там все сделает. И они, дорогие друзья, все сделают. Дальше Словакия. Аналогично такая же ситуация. Словакия, она каким образом смотрит там на все вот эти тяжелые вопросы между Украиной и Россией. Сами вы все знаете, Словакия, она поддерживает Россию. И Чехия Чехия, дорогие друзья, вот сейчас вот проходят выборы и идет реальный человек к власти, который 100% поддерживает Россию. Он вообще не поддерживает, дорогие друзья, Украину. То есть, понимаете, то есть проблемы только у нас нарастают. И поднимался ли вопрос сейчас на этом Европарламенте, чтобы закрыть для Украины, я думаю, что нет. Но следующим ну, таким шагом будет, да. То есть, это как бы то, что уже реально в Киеве заворушились, они реально чувствуют, они реально что-то знают, да, что там их там ждет. И я думаю, опять же, по что они сами к этому стремятся. Потому что вот так вот рекламировать то, что мы там привозим Бангладеш, мы там привозим Пакистан, мы там привозим Индию, все, кто вам там надо, там вам надо какие-то работники, какие там работники, кому там надо. Они своим ничего не платили, так они будут платить там по Бангладешу, Пакистану, Индию, там, кому там они там будут платить. Понятно, что вот на мое личное такое мнение, это будут создаваться какие-то подставные фирмы, и эти подставные фирмы будут как бы давать какие-то сумасшедшие заявки, и эти люди будут партиями там приезжать сюда где там они там будут работать за что они там будут жить дорогие друзья ну реально для своих граждан вы условия были невыносимые так это еще там для пакистана для индии они там там что-то там сделают то понятно что они все будут бежать толпам и на границу это будет создавать определенные такие все нюансы но это тоже это все выгодно только нашей власти. Они хотят, чтобы закрылась эта граница для наших же стран, для наших же граждан. То есть то, зачем стояли люди еще там до 2017 года, все вот эти наработки, да, вот этих вот Майдан. Потому что Майдан, он стремился в Европу. Все люди хотели в Евросоюз. Но Люди хотели свободной, нормальной жизни, дорогие друзья. Была такая возможность, но ну, вот уже все. Сейчас нынешняя власть делает все, чтобы такой возможности не было. Вот это мое такое личное субъективное мнение. Ну так что что да, дорогие друзья, читайте данную статью, делайте для себя определенные выводы. И что же все, механизм по закрытию границы он уже разработанный. Ждите. По ситуации, которая складывается в Швейцарии. В Швейцарии, как вам тоже известно, проходят очень серьезные несанкционированные митинги. Перед этим были они в Люцерне, там тоже видели, да, что там творилось в Люцерне. Вот сейчас в Берне тоже 18 полицейских избили, побили витрины, там пострадали и рабочие люди. Ну, вот такое вот оно идет. И это будет, дорогие друзья, на стихии найти, мне кажется, по всех таких городах Швейцарии, может быть, даже в Тичино и так далее и так далее. Ну потому что... К этому оно все идет. Ну вот, ну не зря же вот эту палку вывесили, да, там в начале акта подали постановление о том, что будет водиться военная полиция, будут водиться военные патрули. И аналогично потом, что сейчас там происходит в Штатах, оно будет так, дорогие друзья, везде. Подала эту замечательнейшую идею Англия, рацифицировали все страны практически, Швейцария 100%, потому что мы подавали данное постановление в себя в новостях, публиковали. Ссылочка, кстати, на все новости, которые подает Бундесрат, на находится под видео в Facebook с посыланиями. И вот эту вот статью, кстати, по Европарламенту, по закрытию без виза, тоже она идет с, оригинальным, с оригинальной ссылочкой. Так что переходите, смотрите. Так что, дорогие друзья, ну мы в такую эпоху и идем. Все. То есть вы будете засыпать уже в одной стране, просыпаться это будет уже совсем другая страна и совсем другая Европа. Европа, на мое, на мое личное мнение, она стоит уже на военные рейсы. Все, дорогие друзья, к этому необходимо четко, трезво как бы относиться. И пониманием, да, то есть делайте определенные запасы, сохраняйте тоже определенное хладнокровие, не бегайте там с какими-то флагами там, не дай бог, чтобы вас там кто-то подбивал сейчас на какие-то митинги, вы там что-то там побежали, потребовали, потому что будет оно вам микаться очень и очень долго, дорогие друзья. Ну, реально вам хочу сказать. Есть тоже интересные такие вопросы, которые задают люди, знаете, вот как мне там отвечать, вот там, я, например, там военнослужащий, я там комботан, там т.д. и т.п., я там каким-то образом переместился с одной точки в другую точку, что мне там говорить на собеседовании, дорогие друзья. Я, во-первых, не имею права, что вам говорить. Во-вторых, ну, вы сами должны понимать, что вам говорить. И всегда пользуйтесь критериями безопасности. Если вам что-то угрожает конкретно вашей жизни, вашему здоровью, это это одно, но если вот я вам четко хочу сказать, если вы будете говорить, что вы просто не хотите служить в, в армии, вы по этой причине вы просите как просите какого-то убежища, ну так это ну вы чего, как говорится, сразу посмотри пункт первый, вот и все, какая армия, о чем, ну это так, чтобы вы понимали. Много таких вопросов я не могу, дорогие друзья, говорить вам, что вам говорить. Вы должны сами четко понимать, что вам говорить, что вам конкретно урожает и советуйтесь, может быть даже консультации проводите. С Адвокатами. Если вы уже уж так вот вам там сложно выразить свою мысль, свое мнение, начните с того, чтобы вы ее записали, свою мысль, да. Пообщайтесь даже по элементарным вопросам к чатам GPT, хотя бы чтобы он вас там подготовил по походу к тому же самому юристу. Но мне кажется, в наше время уже предостаточно информации. Вот вы зайдете там и в какие-то там документы почитаете. Ну все оно как бы на виду, никаких проблем. Просто не ленитесь почитать, не ленитесь узнать. И никто не имеет права говорить вам, что вам говорить. Вы должны сами говорить. А то там начнется, там, это не я сказал, это меня вот там вот научил там какой-то там человек замечательнейший. Вы что, дорогие друзья, под статью хотите подвести? Чтобы СБУ постукало до кожного, еще не дай бог там ко мне там вот как там там по Испании, по Португалии сейчас там делают попытки э, депортировать там людей, потому что как бы они там якобы там учили там что там куда и там бежать, куда там это самое там через какие границы, через какие там тропы. Упаси Боже вышел, огидитеся. То есть как бы отдавайте себе немножко отчет и сами должны вы четко понимать, что вам говорить. Э, хорошо. Но в любом случае будут какие-либо вопросики задавайте, поддерживайте наш канал, это очень важно. Сердечко, подписка, лайк финансовые возможности тоже поддержите. Все реквизиты находятся под видео. Подписывайтесь на наш Facebook. И что хочу вам сказать. Границы, дорогие друзья, закрываются. Понимаете? Вот под тем, либо же под другим соусом. Ну вы же сами, ну немалые дети. Да? Результат, он сразу же видно, понимаете? И это к чему-то оно дойдет. А идет все к тому, что вся Европа и все идет на военные рельсы. Вот сегодня тоже там смотрел, что уже как бы там российская сторона объявила что Дональд Трамп реально став в оппозицию против самой России. То есть все, Дональд Трамп принимает тоже военные рельсы. Но это пока только огласила там русская сторона, но ничего об этом еще не сказал Дональд Трамп. Хотя потом, как они там ударили и сейчас по крипто, по биржах по Китаю, то это действительно, дорогие друзья, это уже серьезно. Хорошо, поддерживайте нас. Всем салют. Берегите себя, дорогие друзья, и до свидания. Пока.